Всех витающих быстро так. огляд посылка не э, не от не Юрия Леонидовича. Так, дивите. Ну, вот такая медяса была с Ну, тут все зачищено, тут питания нема, просто мы эту Так, Много. все, поехали по пермалоям. АТС. Что АТС. АТС. Так, ну, тут Много. и тонкие, и толстые. Ладно, там, вот, снимем уже пока пакет, пока. Никель 53. Ну, это условно никель 50. Это 50. Отложили. Так, тут у нас пластинки. И такие, и такие. Ну, сейчас я вам положу. Декілька. Так, великий трансформатор. Ну, 77, 4, 79 НМ такой материал. 78, 4, 79 НМ. Так. Ну, все, наверное, тест 79. <клево> <клево> Специлювачев <клево> будет. Да. <клево> так, ну сейчас еще <клево> Ой, <брачный. клево> популяю, что тут ну, вроде все больше-меньше балоковое. Лазер давно там <клево> <клево> Верё? Да. Це 79. Іным. До речі, ну, трошки ціна впала по 3,50 за відсоток никель. То Тобто ціна 79 умножаємо на 3,50, так, це у нас 150-160 гривен кіло. Ну, грубо говоря, без тільки, Пробойником сбивать. Все понятно. Так, далее, что мы тут? Кажуха. Ну, кажуха теж, ну, треба сортувать, потому что, ну, С79 и НМ. И сюда, всю категорию. Ну, а С уже... А, не, 79 НМ, да. Нет, цинк, стой. Ага, на зачистых, так.

Ага, все такая зачищенная ты Ну, это уже никель-хром. Ну, это х 3 80 Это уже трошки инши. Это, может быть, так Да, х 3 н 80 Так, Ну, это, скорее всего, 79-ка, а нет? Да, это 79-ка будет. 100%. Это наверное, 79-ка. Не, хоть бы 80, но Так, так, 79. -ка. -ка. 79. -ка. 79, -ка. 79 -ка. 69 это 100 79 100% 79 так, маленькие вот все специлювача там где трансформаторы да, ну, специлювача это все 79 -ка. это тоже так, ладно, все ясно так, видите, все у нас тоже 79 да, да, все понятно. Так, поехали. Тут у нас что написано? Малибден. Молібден. Нікеля 5% і Малібден. Ну, дивіться, такі сплави, бо я раз на завод привозив, було у них там прилад поярче, чим мій. Трошки серий показали, і вони в мене не купили. Так, ну таке ми вже вчора більш-менш пуляли. Це малібден теж. Це молібден. Так. Тут у нас молибден плюс никель написано, да. Молибден. Ну а тут покажи. Давай. Вот тут чистый молибден бие. Вот тут пятьдесят на пятьдесят молибден плюс никель. Так, все мы пуляли, да? Вольфрам. Липден, никель. Ну, покажи. Что ж непонятно, треба зачистить. Сейчас с той стороны пульну. Вольфрам. Ну, с той стороны вольфрам. Ну, может, треба зачистить, да, вводим. Все вольфрам. Никель 90%. Вот коробочка. Сейчас... Никель Тэш 90. Ну, покажи, чтобы ты не был. Что -то. Так, а у нас что? Да, ага, это ломили, Тут ясно, понятно. Так, это диоды. Так, ну, с этими диодами, конечно. Давай, Ну, це медь. Це ну, условно, як лужона медяха. Це матеріал. Ну, вроді все ясно. Так, ціни ви так знаєте. Так. І в нас срібла магнітне. 95 грам. Магнітне. Ну, десь по 22, 22,5 на сьогодні. Якщо великий об'єм, можемо побалакати. Може і 23 плюс буде ціна. Все, всім дякую, підписуйтесь.